Слушайте, а вот 11, 11 мая в 2014 году был референдум по отделению Донецка и Луганска. За независимость голосовали. Я вот был удивлен, Донецк 89%, Луганска же 96,4%, по-моему, почти 100%. А почему Россия пыталась вернуть данные территории в Украину 8 лет по Минским соглашениям? Разве русскоговорящие граждане не проявили свою волю? Вас обманули. Никто не пытался никого вернуть. Вы же на протяжении 8 лет, то есть с 14 по 22 год обучались, вооружались. Правильно? Ну вот и мы подготавливали свою страну, чтобы с вами воевать. Я же, вас, я же вам прямо сказал. Вас ну, Так, так вас а, кто, а кто не выполнял Минские соглашения? Получается ну, Россия не выполняла? Россия, выполнял? Россия не была стороной конфликта давайте минские, почитаем да? давайте минские, вы их почитаем. не читали наверное не видели да а, вы их не а кто был стороной конфликта расскажите если минские соглашения не выполняла о папа так слабенько это не вам да? с вами даже сильнее было